Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада в ефірі Власний погляд, програма, яка робить зрозумілішу будь-яку подію, і ми продовжуємо говорити про ситуацію, яка склалася в Україні. Гість нашої студії, народний депутат Олена Бондаренко. Пані Олено, вітаю вас та рада бачити у нашій студії. Здравствуйте, і добрий день всім нашим зрителям і слушателям. Яка ситуація в Україні зараз на ваш погляд? Вы имеете в виду политическую, так, экономическую, неспокойно, как любому человеку, который хотел бы все-таки спокойно ходить по улицам, спокойно дискутировать, спокойно выражать свою точку зрения, могу сказать, что нелегкие времена, поскольку э, все мы знаем, что происходит в Киеве, все мы знаем, что происходит на Майдане, э, все мы прекрасно, наверное, знаем, что происходит вокруг Майдана в столице. Очень рассчитываем на то, что политические страсти все-таки сойдут на нет. Хотя самые пессимистичные мои коллеги говорят, что, скорее всего, Майдан, как технология, будет находиться именно там, где он находится, до следующих президентских выборов. Иснует думки, еще Майдан в Мариинском парку сгорнули, бо не выстачало коштів на его отруймание. Как вы это прокомментуете? Не хочется комментировать точки зрения, которые дают наши оппоненты, оппонирующая нам сторона, поскольку уже для меня, как для а, информационщика, как для медищика, понятно, что все, что им не нравится, или все, что происходит в пользу нашей политической силы, им не объясняется очень просто через трехглавого дракона: либо запугали, либо купили, либо сфабриковали. Все. же оппоненты ваши все одно, уважаю, что тем самым вы програли. Если майдан разбился, то все. Оппозиция выиграла. Вы знаете, пусть находятся в плену своих оценок, каких угодно, проиграли, не проиграли. Самое главное, что мы выиграли страну, и самое главное, что мы выиграли интересы украинской семьи. Это я к тому, что мы не подписали договор в Вильнюсе в конце ноября, о чем так много говорили. Все остальное – это всего лишь политика, все остальное – это всего лишь субъективные оценки людей, борющихся за власть. А настоящую оценку нам поставят избиратели на следующих парламентских выборах, на следующих президентских и на выборах, которые каждое воскресенье у нас проходят в различных районах или городах, как досрочные и местные. Почему, на вашу думку, это было главным, то, что угода не была подписана, вы сгадали про це? Очевидный факт, что те условия, которые были внесены в приложение к договору, потому что сам договор – это рамочная декларация, к чему стремятся обе стороны, вся соль содержится именно в приложениях. И вот в приложениях, что касается квотирования на продажи украинского, украинского продукта, эти условия нас явно не устраивали, потому что от этих условий, от этих ограничений, от этого коридора зависели прежде всего рабочие места наших украинских граждан и, естественно, судьбы украинских семей, в которых есть или один, или два кормильца. Что касается тех условий, которые выдвигали по поводу продажи, например, агропромышленного и сельскохозяйственного производства, они были ну, просто мизерными. Ну вот давайте хотя бы один факт приведем, чтобы было понятно, о чем мы говорим, предметный разговор. Украина производит около 50 миллионов тонн зерна в год. В этом году мы произвели даже 56. А квота на продажу украинского зерна на европейском рынке составляла всего 1 миллион тонн. То есть, по сути, в 50 раз мы должны были бы сократить производство своего зерна. И это касалось только зерна. Мы уже не говорим о курятине, мы не говорим о сырах, о молоке, о картофеле, о яблоках и так далее. И самое важное, это, конечно, индустриальная промышленность, это производство труб, это сложное машиностроение. Це такі базові проєкти в судостроєнні, в кораблестроении, і в авиастроении, які потім з нами підписала Росія. Європа в даному випадку з нами не хотіла. Ну, це їх выбор, це наш выбор. Але я знаю, що депутати все ж таки намагаються продовжувати працювати в цих складних умовах. І на минулому тижні комітет з питань свободи слова та інформації розглянув питання стосовно редакційної політики нашого каналу. На вашу думку, чим було викликано це? Вы знаете прекрасный вопрос. Есть возможность объяснить, что же происходит? Ну, прежде всего не забывайте, что комитет парламентский по вопросам свободы слова и информации из десяти членов комитета семеро являются представителями оппозиции. То есть понятно, что львиная доля решений, которые принимаются в этом комитете, они имеют яркую политическую окраску. И э, нам, как э, специалистам это конечно не нравится, потому что давно у нормальных депутатов в нормальных комитетах принято, что вся политика- это трибуна, это майданы, это митинги, все, что касается парламентской комитетской работы, это все-таки должен быть взгляд профессионала и учитывая и учитывание интересов рынка, учитывание интересов журналистов, учитывание интересов обычного украинского гражданина в статусе Ты слушателя, да, слушателя, зрителя или читателя. Очень печально, что в данном случае вопрос, который рассматривался по телеканалу «Рада», как раз-таки принял именно политический характер. Почему я об этом так уверенно говорю? И чтобы зрителям было понятно, наверное, нужно рассказать, что господин Томенко и сотоварищи был недоволен тем, что вдруг телеканал «Рада» показал обе стороны Майдана, и хорошую, и плохую, и э, оппозиционеры жутко возмутились, почему впервые телеканал Рада не поет в одну дуду со всеми остальными телеканалами, которые показывали ровно вот клянцевую картинку Майдана. И, естественно, погрозили пальчиком и решили наказать телеканал Рада, решили позвать его на ковер. Это было, конечно, чудовищно, бестактно. Я думаю, что глава комитета парламентского по свободе слова поступать так ну, просто не имеет никакого права. И самое главное, вопрос, на который нам не ответили как членам комитета. На основании чего делались такие выводы, что телеканал Рада якобы субъективен? Покажите мониторинг, на первом заседании нам его вообще не показали, то есть сказали, что он где-то там есть, но его сегодня нет. И по сути мы с вами должны были делать какие-то выводы о редакционной политике телеканала ⁇ Рада ⁇ не имея на руках вообще никаких оснований. На следующее заседание, когда был вынесен этот вопрос, нам принесли, ну, мягко скажем так, Филькину грамоту, где были выдержки из эфира, где не было полноценной картины. То есть, по сути, из мозаики вынули основные гнезда. И мы не увидели всей картины. И на основе вот такого анализа эфира вдруг почему-то делают вот такие вот оценки и заявления. Естественно, что у меня возникает только одно объяснение такой ситуации это запугивание журналистов, которые работают на телеканале Рада, это попытка подмять оппозиции телеканал Рада под себя, и это попытка надавить, чтобы показывали только то, что им нравится. Чи можно вважать, еще цей мониторинг, про который вы згадали, став поштовхом до ситуации, яка склалася? Адже, есть несколько думок, и мониторинг на початку, я знаю, что они зазначали, что почти все каналы, и четко используют лишь одну сторону у выяснении событий. Светлана, для того, чтобы брать за основу мониторинг, прежде всего, его должна проводить компания, которую все прекрасно знают, и у которой высокая репутация. Ведомо. Это раз. Второе, этот мониторинг должен осуществляться абсолютно прозрачно, и должна призываться хоть какая-то наблюдающая сторона, которой там не было. Окей, третье. Без наблюдателей. Тогда давайте полную расшифровку эфира, как это делают солидные компании, занимающиеся мониторингом средств массовой информации. Они просто предоставляют вам мониторинг, печатный, в котором все тексты с описанием видеоряда и так далее. Этого же сделано не было. Возникает вопрос, это подлог, это преднамеренные действия, это просто чья-то халатность, это что? Давайте спишем это на неопытность господина Томенко, как человека, который не способен а, провести и обеспечить адекватный мониторинг любого из телеканалов. Он в этом, к сожалению, не специалист. Если верить тому, что происходит, то сейчас существует четкий все таки, баланс между тем, что показывает ЗМИ. Дисбаланс, я бы сказала так. Чому вот сейчас існує два державных канала, так телеканал Рада и первый национальный. Чему сейчас очень большая увага прикута до цих каналів? Объясню почему. Та же самая причина, что и в вашем конфликтном случае с парламентским комитетом. Два государственных канала, они не могут не выполнять нормы закона об информации, закона о телевидении, радиовещании, как, впрочем, и коммерческие. Но я так понимаю, что на коммерческих каналах особо не обращают внимания на требования закона, а закон гласит о следующем. Не имеет права ни журналист, ни тем более редакция выносить в люди материал, который не сбалансирован, не полноценен, в котором нет как минимум двух, а то и трех точек зрения, ну и так далее. Не имеют права купировать синхроны, то есть цитаты прямые людей, которые меняют или искажают смысл. Это происходит сплошь и рядом. По сути, мы с вами увидели события последних месяцев в Киеве в черно-белом варианте. Кто-то был возведен в ранг, я не знаю, святого, и кому-то были пришиты Дезбаланс. просто да, рога копыта, и демонизирована та или иная политическая сторона, или участник того или иного политического процесса. На самом деле я благодарна государственным телеканалам за то, что они вот в этом поле, где повсеместно, понимаете, модно стало нарушать закон. Вот это страшно. Это стало модно. И когда телеканалы нарушают информационное законодательство, а на фоне их осталось всего 2-3 канала, которые пытаются соблюдать эти нормы, они проигрывают коммерческим каналам. Проигрывают только потому, что не скатываются до желтизны, не скатываются до обсенсационивания, если можно придумать такое новое слово новостей, когда на пустом месте создается скандал, сенсация, это опускается все в народ, как информационный вирус, а потом мы с вами наблюдаем, как в троллейбусе, в метро, на рынках обсуждают то, на самом деле, что является всего лишь одной из десяти или из двенадцати версий происходящего. И падают рейтинги телеканалов. Безусловно, может... конечно, это бьет прежде всего по тем средствам массовой информации на рынке, которые стараются работать сбалансированно. В чем выражается еще и приверженность закона об информации? В том, что прежде чем дать какую-то информацию, ты должен ее перепроверить в трех местах. Что делают, как правило, вот в, в интернете? Да, там как раз таки важна скорость. И вот в угоду скорости, но в ущерб качеству и достоверности мы с вами видим, что, допустим, одни из самых популярных ресурсов Треть новостей ⁇ это просто фикция, треть новостей ⁇ это просто фальшивка, треть новостей ⁇ это просто чьи-то заявления, которые потом опровергать начинает вторая сторона, то есть они не соответствуют действительности. По сути, мы с вами сейчас живем в наигрязнейшем информационном пространстве. Нужно иметь недюжинные мозги чтобы разбираться в том, что есть правда, что нет, где переборщили, а где не додали информации, где э, отсутствует баланс, а где отсутствует полнота. Конечно, это под силу только тем, кто профессионально этим разбирается. Но что делать обычным зрителям, обычным читателям и обычным слушателям? Получается, по сути, у нас только выход один. Образовывать еще со школьной скамьи, э, фактически объяснять, что такое манипуляции, что такое информационные войны, І обучать практически з школи, то, що являється оцінкою журналіста і що являється сухим фактом. І мабуть, власним поглядом. Безусловно, конечно. Тобто, у нас по суті журналістика мнення підмінила журналістику фактів. Зараз дуже модно рівнятися на іноземні держави, як висвітлюють іноземні ЗМІ такі події. Вы знаете, не готова сейчас говорить полноценно, потому что для этого мне потребуется как раз-таки профессиональный Тереверный. мониторинг, да, то есть постоянно следить за этим. У меня сейчас есть довольно такая, знаете, фрагментарная Загарная картинка, да, это. того, что происходит. Очевидно, что средства массовой информации, которые делегировали сюда своих собственных корреспондентов, имеют такое же фрагментарное... Понимание ситуации в Украине, как, например, я об их работе там. Почему я это с уверенностью такое говорю? Потому что в моей э, профессиональной деятельности сплошь и рядом естественно э, возникает необходимость давать комментарии, в том числе и приехавшим собственным корреспондентам различных э, зарубежных средств массовой информации. Сталкиваешься с чудовищным непониманием ситуации в Украине – когда французский журналист известнейшего издания, который имеет полумиллионный тираж во Франции, не будем называть, он не знает о том, что с августа Украина находилась в состоянии таможенной войны с Россией, но это вызывает большие вопросы к профессиональной подготовке тех людей, которые пишут об Украине, о ее взаимоотношениях с Евросоюзом, о ее взаимоотношениях с Россией. А взаємоотношення Союзу з Росією і так далі. Тобто здесь, звісно, їм не вистачає не тільки опыта, а прежде всього обычнейших знань. І наостанок, якщо ми всі прагнемо до Європи, ми маємо сповідувати саме європейські цінності, адже головними для них є це саме свобода слова. І от на сьогодні якими мають бути державні ЗМІ, на ваш погляд? Очень интересный вопрос в свете вот этой горькой фразы, которая я сказала: что сейчас модно нарушать законы. Что такое свобода слова? Свобода слова никогда и нигде не бывает абсолютной. Всегда есть ответственность за насилие, за разжигание межнациональной и другой розни. Всегда есть наказание за сдачу государственных интересов и сдачу государственной тайны. Всегда есть ответственность за выток информации по поводу следствия, которое еще ведется, и это может нарушить баланс и помешать даже следователям и так далее. В любой стране этот коридор, это коридор, вот коридор, по которому дозволено идти. В одной стране он может быть уже, в другой он может быть шире, но он никогда не бывает безграничным. А в Украине сложилась такая ситуация, что у нас за вранью никто не отвечает, и вот это страшно, это подтачивает на самом деле не только сами средства массовой информации, тех э, журналистов, которые стараются работать честно и стараются работать на интерес своей, своей аудитории, им, кстати, сложнее всего, это подтачивает прежде всего саму профессию и само общество. То есть, по сути, здесь огромнейшая, величайшая социальная ответственность у человека, который обладает словом. Это слово может э, на самом деле развернуть общество в том направлении в котором, по сути, этот путь ведет в никуда или в пропасть. И мне бы очень хотелось, чтобы мои коллеги, я сама бывший журналист, осознавали в полной мере эту социальную ответственность. Журналист, как и политик, человек, который должен демонстрировать на личном примере приверженность закону, на личном примере приверженность Конституции, на личном примере быть высоким моральным авторитетом. Это то, что от него требует общество, это то, что от него требует профессия. Я дякую вам за відвертість. Це був власний погляд Олени Бондаренко. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на польсі подій.